Вот, приехала машина, приехала с жалобами стук в двигателе или в коробке. Искали, долго смотрели, в чем дело. Поняли другое. Оказалось, что сломался у нас коленвал. Сломался, вот он. Где? Вот он, на первом цилиндре. Сломалось колено, вот так вот. Видите, как сломалось колено на первом цилиндре. Поняли, каким образом мы это поняли. Вот так вот за маховик сюда вставили монтажку. И монтажкой стали двигать вал. И вот так вот маховик, весь вал ходил туда-сюда. А вот шкив, он ходил как бы отдельно. То есть, если маховик ходил туда-сюда, то шкив ходил совсем не так. Он ходил совсем по чуть-чуть. И причина оказалась вот она. Хотя стук был не такой сильный, стук был очень слабый. Поэтому думали на коробку и на что-то другое. Машина работала ровно, не троила. Ну вот показала только вскрытие, что здесь такое творится.